Я иду через холод и вечный зияющий мрак, через мертвую пустошь до заледеневшего леса. Говорят, на гостей ты спускаешь бродячих собак. Говорят, в твоем замке последняя плачет принцесса. По дороге на север, где солнце уже не встает, через зыбкие топи в стекло замолчавшие реки, говорят, твое сердце как камень, а может, как лед. Ты призвал эту зиму движением спокойным руки. Я пунктиром шагов вышиваю бруснику во мгле, разлилась молоком через небо дорога за край, прочной нитью надежд, каплей крови на тонкой игле я пришью свое сердце к замерзшему имени Кай. Я считала цветастые платья, плясала и пела, и клялась, что забыла тебя, но никак не забуду. Говорили, она была гордой, красивой и смелой, а теперь моя жизнь — это путь никуда, ниоткуда. Помнишь бабушку, розы, шмелиное лето, журавлиные стаи, дорогу сквозь поле домой? Я годами не видела звезд и небесного света, только сны о тебе, мой далекий, заснеженный мой. Я иду к тебе, Кай, через 9 неверных дорог. Я сносила 11 пар башмаков босиком через край, где горбатые горы ползут на восток, где молчание накрыто прозрачным небес колпаком. Над разрушенной сказкой кружит и кружит вранье, и увядшие розы лелеют немую печаль, как почудится шепот над черной полыньей. Я пришла к тебе, северный, выйди встречать, прочитаю тебя по губам и излому бровей. Подойди ко мне ближе, и с запахом трав и вина отворяется дверь, и в последней своей ворожбе я толкну тебя в мир, где живет и танцует весна. Это мир наших сказок. Тебе снова 5. Бесконечность замыкает кольцо, и я вижу, теплеют глаза. Говорят, изо льда нужно выложить вечность. Я сложу, лишь бы ты никогда не вернулся назад.